الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी गुज़श्ता खुतबे का मज़मून ही जारी रहेगा। पहले जो Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. बातें हुई Хазур उनकी говорит, मज़ीद वज़ाहत сегодняшняя या пятничная उनके проповедь बेहतरीन будет продолжением предыдущей проповеди. Будет дано разъяснение того, что уже рассказано. И я расскажу о тех путях достижения наилучших результатов прилагаемых усилий, благодаря чему мы можем создать улучшение духовного состояния у большей части членов общины. Об этом и будет рассказано сегодня. В последних 2 пятничных проповедях подробно было рассказано о том, что если у человека возникает 3 вещи, благодаря которым его улучшение в практических делах может произойти очень быстро и наилучшим образом. То есть у него возникает сила намерения, и если посмотреть на это с точки зрения религии, то это означает укрепление веры. А во-вторых, избавление от слабости в знаниях. В-третьих, избавление от слабости в силе для совершения практических дел. Как я уже сказал, сегодня я расскажу о других аспектах этого. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, подробно рассказал об этом, и я возьму у него некоторые наиболее важные моменты. Наши миссионеры, богословы, люди, занимающие должности в общине и главы общин, те, кто имеет возможность наставлять других, или в обязанности которых входит наставлять других, в том числе занимающие должности в организациях общины, должны обратить особое внимание на то, о чем я сегодня буду говорить, чтобы они смогли наилучшим образом сыграть свою роль в улучшении практических дел членов общины. Я уже раньше говорил об этом время от времени. И теперь, благодаря спутниковому каналу МТА, Ахмадийского мусульманского телевидения, члены общины, где бы они ни находились, могут услышать мои слова, если они смотрят МТА. И по милости Всевышнего Аллаха, мои слова оказывают на них очень сильное влияние. По крайней мере, они оказывают воздействие на достаточно большое количество людей. Но обязанность миссионеров, глав общин и должностных лиц общины заключается в том, чтобы они снова и снова составляли свои программы на основе того, что я говорю, чтобы каждому мусульманину Ахмади стало ясно и закрепилось у него в уме, что это является сферой его действий. Как я уже сказал, самым первым из средств исправления практических дел является укрепление силы намерения. Другими словами, можно сказать, укрепление веры. И для этого в этот мир приходят пророки.
И эти пророки являют новые и живые чудеса. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, что в нашей общине есть так много новых знамений Всевышнего Аллаха, что другие общины в этом плане отстают от нее настолько, что даже близко не могут приблизиться. И кроме ислама в мире нет никакой другой религии, в которой получали бы все новые и новые слова от Всевышнего Бога, и которые были бы явлены Его живые чудеса и знамения, подтверждающие Его существование, которые очищают человеческие сердца от всяческой грязи и наполняют их глубоким знанием от Всевышнего Аллаха. Но почему при том, что есть вера и новые и живые чудеса, в практических делах членов общины все еще остается слабость? Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, выразил свое мнение об этом, сказав, что причиной этого является то, что богословы, миссионеры и проповедники нашей общины не уделили достаточно внимания тому, чтобы рассказать об этом членам общины. Эти слова обетованного реформатора сегодня верны так же, как они были верны 75 или 76 лет назад. Поэтому очень важно подумать об этом. И чем дальше мы отдаляемся от времени Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, тем больше мы нуждаемся в том, чтобы составить всеобъемлющий план для исправления этого положения. Так что и сегодня его слова нуждаются в нашем внимании для понимания того, в чем заключается причина того, что наши богословы очень активно выступают на тему смерти Иисуса, мир ему, и они дают выдвигающим обвинения против Ахмадията ответы, приводя ссылки на слова их святых людей, и таким образом заставляя их умолкнуть, но не прилагают столько стараний для представления членам общины верного учения общины относительно того, как улучшить свое духовное состояние. Наши богословы этого, по крайней мере, не сделали. Результатом этого является то, что в нашей общине можно увидеть людей, которые имеют доказательства смерти Иисуса, мир ему, или они могут ответить на обвинение муллы и тем самым заставить его умолкнуть. Здесь вы тоже видите на различных каналах или в интернете, когда какой-то богослов выдвигает обвинения против общины, ему даются ответы. И иногда простые мусульмане Ахмади пишут мне, как проходила их дискуссия по телевидению, и они рассказывают, как они ему ответили. И очень часто их ответы бывают очень хорошими и основанными на знании. Так что в этой связи мы достаточно хорошо вооружены знаниями, но вы увидите очень мало людей, которые знают о том, каким образом обетованный Мессия, мир ему, представлял нам сущность Всевышнего Аллаха и какие есть пути обретения познания и любви Аллаха, и какими словами Он настойчиво увещевал о необходимости обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. И о том, с каким блеском были явлены Ему чудеса и знамения Всевышнего Бога. Поэтому иногда случается так, что мусульманин Ахмади верит в смерть Иисуса, мир ему, и у него есть доказательства этого, и в наследство от своих родителей он получил Ахмадият. Но, несмотря на все это, он не знает тех вещей, о которых я только что рассказал. То есть,
У него недостаточно знаний о Всевышнем Боге, Его новых словах и путях обретения приближения к Нему. Он не знает обо всем этом, поэтому у него возникает слабость в вере, и его вера начинает колебаться. У него появляются слабости в практических делах. Так что нет никакого сомнения, что мусульманин Ахмади обладает крепкими знаниями о смерти Иисуса, мир ему. Но только благодаря этим знаниям не может произойти его улучшение в практических делах. И в этом плане в некоторых местах проживания мусульман Ахмади видны очевидные слабости. Так что до тех пор, пока богословы нашей общины, миссионеры, главы общин и все люди, занимающие должности в общине, ответственность которых заключается в том, чтобы показывать свой личный пример и улучшать духовное состояние людей, не обращают на это должного внимания и не сообщают каждому члену общины о цели прихода Хазрата Обетованного Мессии мир ему и не прилагают для этого необходимых усилий, до тех пор, пока все это не делается, та часть общины, которая из-за слабости силы намерения не может улучшить свои практические дела, будет оставаться достаточно большой. Поэтому нам необходимо узнать и проанализировать, сколько среди нас есть таких людей, у которых есть большое желание поклоняться Всевышнему Аллаху. И сколько есть таких людей, которые считают, что если один раз в Рамазан они совершили этикаф, то затем целый год или несколько лет они могут говорить об этом, в то время, когда они должны делать это постоянно и с большим желанием, для того, чтобы они навсегда обрели приближение ко Всевышнему Аллаху. И сколько среди нас есть таких людей, кому Всевышний Аллах относится с любовью, и в качестве знака принятия их молитвы Он являет им знамение и общается с ними. Достичь этого уровня, или, по крайней мере, стараться это сделать, уверовав в Хазрата Обетованного Мессии мир ему, является обязанностью каждого мусульманина Ахмади. Это есть то духовное преобразование, для создания которого пришел Хазрат Обетованный Мессия мир ему с целью возрождения ислама. А если бы каждому из нас было бы известно, насколько высок статус Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и насколько сильным было его желание выполнить ту миссию, ради которой он был воздвигнут, и если бы каждый из нас знал, сколько есть великих знамений, которые Всевышний Аллах явил посредством Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и сколько неисчислимых знамений Он даровал также и Его последователям, то каждый из нас старался бы обрести этот статус того человека, которому тоже являются знамения, и он сам лично видит их. Благодаря чему в его вере создается такой блеск, благодаря которому у него появляется сила намерения, создающая в нем особый энтузиазм для обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. Так что эти знамения из времен Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и которые Всевышний Аллах все еще продолжает являть и в наше время, должны быть зажигающими в наших сердцах огонь для того, чтобы по милости Всевышнего Аллаха мы тоже достигли такого статуса, следуя в каждом деле Его примеру и примеру Его повелителя и наставника Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, на котором Всевышний Аллах относится к нам с особой любовью.
В мирских вещах мы подражаем другим. Увидев какую-то хорошую вещь, у нас появляется желание, и мы стараемся обрести ее, используя различные способы. И в этом деле каждый человек старается получить эту вещь в соответствии со своими мыслями и возможностями. Когда, например, кто-то увидит, что кто-то одет в хороший костюм, у него появляется желание, чтобы у него был такой же. И такое-то желание появляется у других, когда они видят какую-то вещь. В наше время телевидение приблизило нас друг к другу. И не только средний класс людей, но и бедные люди тоже стараются и желают, чтобы у них тоже были такие вещи, которые создают комфорт. Например, они хотят, чтобы у них тоже был телевизор и тоже был холодильник. Потому он есть у тех-то и у тех-то, и они говорят, что они похожи на них. Но они не думают о том, что такую-то вещь подарил, например, Заиду кто-то из его родственников. И у него не должно быть страстного желания обладать такой же вещью, как у него, и сразу стараться взять кредит, чтобы иметь то же самое, что есть у Заида. А в некоторых странах, таких, например, как в Пакистане, Индии и в некоторых других бедных странах, у некоторых людей есть привычка писать заявление на получение помощи. Да, нет никакого сомнения, что община оказывает помощь и удовлетворяет нужды нуждающихся людей, не выходя за рамки своих возможностей. Такие люди должны подавать заявления на получение помощи для удовлетворения их действительных нужд. И они должны сохранять самоуважение. Также и те люди, финансовое состояние которых немного лучше, увидев некоторые вещи у других людей, начинают желать иметь их, подражая им. Например, они увидели у кого-то новую модель дивана, и у них появляется желание купить его. Или кто-то увидел у кого-то телевизор новой модели, у него появляется желание купить этот телевизор. И есть и другие электронные вещи, гаджеты. Или некоторые берут машины в кредит. Между прочим, я хочу сообщить о том, что основной причиной финансового кризиса, через который в настоящее время проходит мир, является то, что люди берут кредит под проценты, чтобы иметь такого рода удобства. Процент является большим проклятием, и когда они очень сильно желают обладать какой-то вещью, то в это время они даже не думают о том, до чего доведет их то, что они берут кредит под проценты. Покупка таких вещей в кредит под проценты и получение кредита под проценты сделала многих людей банкротами. Мы говорили о подражании другим людям, и когда у людей появляется желание иметь то, что есть у других людей, то они рискуют потерять самоуважение, а некоторые, в конце концов, лишаются своего имущества, став банкротами. Это означает, что подражание людям в мирских вещах приносит мало пользы и приносит больше убытка. Но в делах религии надо стараться подражать и становиться похожими на Хазрата обетованного Мессию мир ему, следуя его примеру. Более того, многие из нас видели его сподвижников, которые установили образцы приближения ко Всевышнему Аллаху. Мы должны стараться подражать им, поскольку в этом деле не возникает вопроса о какой-либо потере, а более того, есть одни пользы.
И польза такая, какую невозможно измерить и сравнить с чем-то. В чем причина того, что мы не стараемся подражать в том, что позволяет увеличиваться в совершении благих дел? Совершенно ясно, что либо у нас не хватает знаний об этих вещах, благодаря которым у нас появилось бы понимание важности их совершения, либо у нас знания так мало, и оно дается нам так редко, что мы забываем о том, что Бог все еще являет свои новые знамения. И в итоге мы уделяем этому так мало внимания, словно его нет вовсе. В то время как мирские вещи мы видим в рекламе и по телевизору по 10 раз в день, и это проникает в наш мозг таким образом, что мы начинаем думать, что мы обязательно должны каким-то путем купить и иметь ту или иную вещь. А если кто-то ему говорит, если твои средства не позволяют тебе, зачем тебе эта вещь? Он сразу отвечает, разве у бедного человека нет чувств? Разве нет чувств у наших детей? Разве они не могут иметь желание обладать этими вещами? Но почему эти чувства никогда не пробуждаются, когда они слышат о получении откровений? Почему не появляется желание? О, если бы Всевышний Бог общался с нами тоже, и нам тоже даровал свои знамения и свою любовь. Одна из больших причин отсутствия такой мысли заключается в том, что наши богословы, наши миссионеры и наши должностные лица в том окружении, которое им поручено, снова и снова не напоминают членам общины о необходимости приложения усилий для обретения любви Всевышнего Аллаха, или они не напоминают об этом так, как это следует, или их личные примеры не соответствуют тому, что они говорят, чтобы, увидев их, люди брали с них пример. То есть не рассказывают членам общины о событиях оказания помощи Всевышнего Аллаха Хазрату Обетованному Мессии мир ему и его сподвижникам и о проявлении его знамений для них. И не создают в них убежденности в том, что качества Всевышнего Аллаха не ограничены каким-то определенным временем и какими-то определенными людьми. И даже сегодня Всевышний Аллах проявляет свои качества. Если бы им напоминали об этом снова и снова и сообщили им о методах установления с ним связи и рассказали им об обещаниях Всевышнего Аллаха, которые Он дал Хазрату Обетованному Мессии мир ему, тогда у детей и молодежи никогда бы не возникало вопроса о том, почему Всевышний Бог не слышит их молитвы. Укрепление связи со Всевышним Аллахом является необходимым. И когда это происходит, тогда становится понятна философия принятия молитвы, и тогда же проявляется знамение. Необходимо сообщить всем о том, что в наше время можно установить связь со Всевышним Аллахом, присоединившись к истинному слуге святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть Хазрату Обетованному Мессии мир ему. И надо сообщить о том, что знамения не ограничивались исключительно временем Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Более того, Всевышний Аллах проявляет себя со всеми своими могущественными силами и сегодня. Так что, если есть сильное желание обретения возможности совершения благих дел и сильное желание обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, то большая часть общины в значительной степени избавится от грехов. А что касается избавления от грехов полностью, то это является трудным делом, и мы не можем претендовать на это. Но в значительной мере можно одержать верх над грехами, или можно сказать, что большая часть общины состоит из таких людей, которые могут одержать верх над грехами. Так что наши миссионеры, наши главы общин и должностные лица должны приложить усилия для исправления того окружения,
которые находятся в их сфере деятельности. И они должны улучшить их духовное состояние, сказав им о том, что Всевышний Аллах сообщил Хазрату обетованному Мессии мир ему, что совершенно повинующиеся Ему станут обретающими приближение ко Всевышнему Богу, и о том, что Всевышний Аллах часто слышит и отвечает на молитвы таких людей. По милости Всевышнего Аллаха в общине есть такие люди, и они пишут мне об этом. Я уже рассказал о событиях таких людей, живших в разное время. Так что такие события должны стать вызывающими в человеке желание подражать им. Да, если человек хочет подражать, то, услышав о таких событиях, он должен им подражать и сделать свое состояние похожим на них, чтобы была установлена его связь приближения ко Всевышнему Аллаху. Однажды Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «В мире есть много разных народов, представителей различных религий, но ни один из них не верует в такого Бога, который слышал бы их молитвы и отвечал бы на них. Разве какой-то христианин может сказать: «Я верю в Иисуса, как в Бога, и Он слышит мои молитвы и отвечает на них»? Нет, никогда. Говорит только один Бог, и это Бог Ислама, которого представляет Священный Коран, изрекающий: «Призывайте меня, я отвечу вам». Сура Аль-Мумин, аят 61. И это является совершенной правдой. Если был бы кто-то, кто долгое время с искренним намерением и с чистым сердцем, и это очень важно, комментирует Хазур, верит во Всевышнего Аллаха и продолжает усердствовать в поклонении Ему и молиться, то, в конце концов, он обязательно ответит на его мольбы. Таким образом, если об этих вещах снова и снова будут напоминать членам общины, то в них, безусловно, появится сила. Или можно сказать, что в большой части общины появится сила, и их сила намерения станет крепкой для того, чтобы они навсегда были защищены от грехов, и чтобы они установили такую связь со Всевышним Аллахом, которая бы никогда не прерывалась. Цель воздвижения Хазрата обетованного Мессии мир ему заключалась в том, чтобы человечество было защищено от грехов, и со Всевышним Аллахом установилась такая связь, чтобы они отдавали предпочтение угождению Всевышнему Аллаху перед всем иным. И вместо того, чтобы искать повод для того, чтобы не поклоняться Всевышнему Богу или считать поклонение такой обязанностью, которую следует выполнять как можно быстрее, чтобы снять эту ношу со своей спины, должен появиться интерес к этому и желание это делать. Сейчас я приведу несколько примеров того, какие духовные преобразования произвел в людях Ахмадият. Наш миссионер из Кыргызстана пишет об одном нашем уважаемом мусульмане Ахмади по фамилии Умурбеков, который принес обет верности 10 июня 2002 года, и ему сейчас 58 лет. Он мусульманин по рождению, но он придерживался коммунистической идеологии. Он описал свои чувства, которые он испытывал во время принесения баята, следующими словами: «В тот день, когда я написал письмо о принесении баята, на самом деле является одним из исторических дней моей жизни. И я считаю этот день днем своего нового рождения. Основная причина этого заключается в том, что до этого я был во всех религиозных общинах, но это не произвело в моей жизни никаких особых изменений. В то время как после того, как я принес обет верности, в моей жизни произошло истинное духовное преобразование. До баята молитва была для меня незнакомой вещью, но сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, пятикратная молитва стала неотъемлемой частью моей жизни. И сделать перерыв
в ежедневных совершениях молитвы тахаджуд является для меня невозможным делом. И сегодня мое сердце наполнено убеждением того, что когда человек начинает искать истину, он обязательно доходит до своей конечной цели. И дойдя до своей цели, начинается его истинное духовное воспитание, и он развивается. И это время на самом деле является временем обретения сердечного спокойствия. Вот такие духовные преобразования происходят на обращенных членов общины. Один наш миссионер из африканского города Котоно пишет: «Уважаемый Идрису Сахиб имеет звание лейтенанта армии. Он принес обет верности в 2013 году, и он рассказывает о том, как он принял Ахмадият. Я родился в день мусульманского Ида, и мой отец, многобожник, сказал акушерке, чтобы она дала мне какое-нибудь мусульманское имя». Хазур поясняет: в Африке есть традиция давать ребенку имя в соответствии с особенностями того дня, в который он родился. И поскольку он родился в день Ида, поэтому его отец-многобожник решил назвать его мусульманским именем и сказал акушерке, чтобы она сделала его мусульманином, потому что он родился в день Ида. Далее этот человек рассказывает: «С детства я ходил в мечети, и однажды, когда он возвращался домой после совершения пятничной молитвы, он споткнулся и ударился. И он подумал: я возвращаюсь с молитвы, но почему я ударился? После поклонения Богу этого не должно было случиться, но если это случилось, то какая польза от поклонения?» И он оставил ислам и стал христианином. И иногда он ходил в церковь, и он переходил из одного христианского течения в другое. Но его проблемы все больше и больше увеличивались, и дошло до того, что он поссорился с женой и потерял всякий покой, и постоянно был окружен проблемами. Он говорит: «Мои пожилые родители пытались помочь мне решить мои домашние проблемы, и был организован деревенский суд, чтобы примирить его с женой, но все оказалось бесполезным». В это время с ним встретился один наш проповедник общины по имени Мухаммад, которому он рассказал обо всех своих обстоятельствах. Он сказал ему: «Ты попробовал уже все рецепты, ты был мусульманином, потом ты стал христианином, но твои проблемы продолжали расти. Твои родственники хотели примирить тебя с женой, и деревенский суд тоже пытался это сделать. Но ничто не смогло помочь тебе. Теперь я дам тебе один рецепт, попробуй этот рецепт и посмотри, какой будет результат». И этот рецепт состоит в молитве, потому что знамение истинности нашей религии заключается в том, что молитвы тех, кто следует ей, бывают приняты. «Молись за себя, и я тоже буду молиться за тебя, чтобы Всевышний Аллах примирил тебя с твоей женой». И я уверен, что это обязательно произойдет, потому что я говорю тебе молиться, будучи искренним, и я тоже буду молиться за тебя. И поскольку это предлагаю тебе я, то если это произойдет, и твои проблемы будут решены, то знай, что это будет знамением истинности нашего имама. Он молился несколько дней, и благодаря этим молитвам его проблемы начали решаться одна за другой, и его жена помирилась с ним. И он говорит: этот путь и является истинным путем ислама, идя по которому человек встречается с Богом, и его молитвы принимаются. И теперь я совсем изменился, и все это является знамением истинности обетованного Мессии мир ему и имама времени. И в вере в него находится спасение человека. И теперь, говорит Хазур, он уже мусульманин Ахмади. И это является уроком для тех мусульман Ахмади, которые заявляют, что они потомственные мусульмане Ахмади, но при этом в их домах есть много беспокойства. Я знаю о некоторых семейных проблемах и знаю, что некоторые дома наполнены беспокойствами. Муж не выполняет своих обязанностей по отношению к жене, жена не выполняет своих обязанностей по отношению к мужу. Надо укрепить свою веру и приложить усилия для улучшения своих практических дел. И когда вы будете поклоняться Всевышнему Аллаху, тогда эти проблемы будут решаться сами по себе.
Это тоже есть один из способов, который каждый человек должен попробовать. Надо избавиться от своего эгоизма, и не надо действовать в соответствии с теми мыслями, которые вы уже промыслили. Если он скажет это, то я в ответ скажу это. Надо полностью избавиться от таких вещей и просить помощи у Всевышнего Аллаха, и тогда Всевышний Аллах наставляет на верный путь. Теперь я расскажу еще об одном событии, являющемся свидетельством поддержки Аллахом Хазрата Обетованного Мессии мир ему в наше время. Один миссионер из Тичемен, Гана, пишет, что из одной деревни, носящей название Кура-Куруа, к нему пришел один новообращенный мусульманин Ахмади. Это был сезон урожая. Этот новообращенный рассказал: «Мой отец, идолопоклонник, сказал мне, чтобы я пошел к идолам и преподнес им какой-нибудь подарок, чтобы ямс, сладкий картофель, принес больше плодов и дал хороший урожай». Миссионер ответил ему, чтобы он отстранился от этих идолов, и его отцу тоже следует отклониться от них. И он научил его молитве истихара. И когда пришло время сбора урожая, по милости Всевышнего Аллаха, урожай этого молодого человека был лучше, чем урожай его отца-идолопоклонника. Увидев это знамение, его отец сказал: «Бог моего сына является истинным Богом», и он сжег тех идолов, которые у него были. Это есть то укрепление веры, которое появляется у новообращенных мусульман Ахмади, являющихся уверовавшими в Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Наш миссионер из Эльдорет в Кении пишет: один противник Ахмадията проник в его офис рядом с мечетью. Хазур комментирует: раньше он работал там, но возникло какое-то недопонимание, и его уволили. Он проник в офис и подложил какое-то запрещенное лекарство, являющееся наркотиком. Он спрятал его на потолке и сообщил в полицию, что там живет миссионер Ахмади, и проповедование ислама является просто прикрытием, и на самом деле он занимается торговлей наркотиков. Пришла милиция и нашла наркотик в том месте, на который указал этот человек. Они сказали: это злодеяние противника Ахмадията, и увезли миссионера в полицейский участок. На следующий день дело должно было рассматриваться в суде, но судья перенес его на какую-то другую дату. Они мне тоже сообщили об этом, говорит Хазур, и я ответил им с мольбой. Когда рассматривалось дело, и миссионер вставал и представлялся судье, тот смотрел на него очень внимательно и говорил: «Джентльмен, садитесь». И это было не один раз. И каждый раз судья откладывал рассмотрение дела и назначал новую дату. Он пишет: «Однажды, за 2 дня до назначенного даты суда, после утренней молитвы я думал о предстоящем суде, и, находясь в состоянии волнения, я обращался к Аллаху с мольбой и декламировал священный Коран, и тогда у меня появилась мысль: почему бы не взять какой-то добрый знак из Корана, и я решил открыть Коран, подумав, что то, на что упадет мой взор, и будет знаком для меня. И, открыв Коран, я увидел слова: «О огонь, будь прохладой и миром для Авраама». Из-за того, что сообщение было добрым, мое сердце успокоилось. Через некоторое время он пошел на почту и получил письмо от меня, говорит Хазур, в котором было написано:
Да защитит вас Всевышний Аллах от всякого зла и охранит вас, и сделает лицемеров неудачными в своих замыслах, и защитит общину от всяких испытаний, и позволит ей развиваться и прогрессировать. Далее он пишет: «Прочитав это письмо, в мое сердце глубоко проникло, что Всевышний Аллах явит свою милость, и я сообщил людям радостную весть, что скоро Аллах явит свою милость нам. И когда я представился суду, как я это делал раньше, судья снова усадил меня, и после общения с адвокатами он сказал мне: «Ты свободен, иди и занимайся своими делами, все обвинения с тебя сняты». Так что если вера человека прочная, то человек бывает убежден в могуществе Всевышнего Аллаха, и он уповает только на Всевышнего Аллаха, и тогда Всевышний Аллах являет ему свои знамения. И такие вещи, с одной стороны, укрепляют веру того, с кем это происходит, и укрепляется его практическое состояние. И с другой стороны, это становится причиной укрепления других. И это есть то, для обретения чего мы должны прилагать усилия. И второй вещью для укрепления практических дел, о чем уже было рассказано, является сила знания, или, можно сказать, обладание знаниями. В этой связи я хочу сказать, хотя об этом уже было упомянуто, что люди ошибочно считают, что есть грехи большие и маленькие. Результатом этого бывает то, что те грехи, которые человек считал маленькими, проникают в его сердце и ум и остаются в нем. Иногда это бывает один грех, и иногда много грехов, которые он считает какой-то незначительной вещью или маленьким грехом, о котором не будет спрошено. Такое представление о грехе является измышленным самим человеком. В пятничной проповеди, которая была 2 недели тому назад, я обратил внимание тех людей, которые попросили здесь убежища и стараются получить пользу от лжи, давая ложные показания, но на самом деле они этим не только ухудшают свое положение, но и портят репутацию общины. И кто-то мне сообщил, что после этой проповеди он поехал к своему адвокату, который занимался его делом и является мусульманином Ахмади, и занимает какую-то должность в общине, и он, вероятно, тоже слышал мою проповедь. И этот адвокат добавил некоторые неистинные сведения и сказал, что их обязательно придется добавить, потому что без этого этот человек не сможет выиграть дело и ничего не получит, и поэтому придется дать ложные показания. В то время, как я уже четко и ясно сказал, не делать этого, потому что это ложь, и в то время как уже есть много случаев притеснений и гонений мусульман Ахмади, о которых знает уже весь мир, и поэтому не нужны никакие замыслы и хитрости какого-то адвоката, и нет никакой необходимости во лжи. Так что нашим миссионерам и людям, занимающим должности в общине, придется снова и снова увещевать людей, защищать себя от лжи и снова напоминать о том, что нет маленьких и больших грехов. Всякий грех является грехом, и нам следует спасать себя от него. И ложь является ложью, и мы должны спасти себя от многобожия лжи. Если связь человека со Всевышним Аллахом прочная, то он не должен ни о чем беспокоиться. И тогда Аллах явит свои знамения, и человек увидит их. Но увещевающие должны помнить, что их личное состояние должно быть на том уровне, на котором ищут и хотят достичь высокого уровня силы намерения.
И на практике их дела должны соответствовать этому знанию, и они не должны быть из тех, кто говорит одно, а делает другое. Так что в общинах во время уроков необходимо снова и снова обращать внимание к укреплению веры, улучшению практического состояния и увеличению знаний. Так что, если каждый, занимающий должность в общине человек, начнет работать со своим окружением, то в нем произойдет очевидное духовное преобразование. В наше время, когда в школах детям сообщаются различные порочные вещи, якобы давая им знания, системе нашей общины необходимо сообщить детям и молодым людям истинную суть этих вещей. И родителям, следя за своим состоянием, необходимо знать о вреде тех знаний, которые даются детям в школах еще в детстве. Родители должны знать об этом, чтобы они смогли спасти себя и своих детей. Здесь, в западных странах, детей с самого малого возраста учат ненужным вещам, и аргументом для этого является то, что эти знания даются для того, чтобы дети различали между добром и злом. Тогда как на самом деле это бывает не развлечением между добром и злом, а приводит к тому, что у детей уже в детстве начинают появляться дурные мысли. Потому что в тех примерах, которые им показывают родители и общество, больше дурного и мало хорошего. Так что миссионеры, должностные лица и организации общины вместе с родителями должны приложить общие усилия для того, чтобы дать детям верные знания вместо неверных знаний. Мы не можем вмешиваться в учебный процесс в школе, но мы можем защитить детей от дурного влияния общества, сообщив детям о различии между дурным и хорошим и, обретя их доверие, показать им свой хороший, добрый пример. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность выполнять свои обязанности наилучшим образом. После молитв я возглавлю заупокойную молитву по двум покойным. Имя первой покойной — уважаемая Наваб Биби Сахиба из Уча Мангет, округа Хафизабад. Она была матерью нашего миссионера из Гаяны, из Ханулы Мангета. Она скончалась 19 января 2014 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ее отец родом из Анджиавала, округа Хаяхапура, а мать родом из Уча Мангета. Она была правнучкой сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему, Хазрата Насира Дина Мангет Сахиба. Она была очень гостеприимной и обладала мягким характером, помогала бедным, была очень искренней и праведной женщиной, и все мусульмане Ахмади из ее деревни очень уважали ее. Она с большой любовью и нежностью относилась к миссионерам общины. Она была предана Ахмадийскому халифату. Она сочинила много поэм на тему об Ахмадийском халифате и декламировала их людям. У нее осталось 3 сыновей и 3 дочерей. Как я уже сказал, один из ее сыновей – главный миссионер в Гаяне, Южная Америка. Он не смог принять участие в похоронах своей матери, потому что находился за рубежом. Пусть Всевышний Аллах даст ему терпение и мужество и возвысит покойную степенями в раю. Имя второго покойного – шейх Абдур-Рашид Шарма из Шикарпура, Синд. Он умер 16 января 2014 года в возрасте 90 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был сыном Хазрата шейха Абдур-Рахима Шарма, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и братом Малви Абдуль-Карима Шарма, который долгое время жил здесь, в Великобритании. По милости Всевышнего Аллаха, он имел честь служить общине больше полувека в Шикарпуре, провинция Синд. До разделения страны на Индию и Пакистан он с большим усердием и искренностью работал на фабрике Мирзы Шарифа Ахмада, да будет доволен им Аллах. И после разделения страны
Хазрат обетованный реформатор дал ему какие-то поручения, и он успешно выполнил их. В то время у него не было никакой работы, и мой отец, Хазрат Мирза Сахибзада Мансур Ахмад, говорит Хазур, посоветовал ему поехать в Шикарпур, где ему поручили руководство одной фабрикой. Он поехал туда и начал искать мусульман Ахмади и создал там общину. И он был назначен первым президентом общины Шикарпура и имел возможность построить очень красивую мечеть в саду фабрики. Хазрат IV халиф обетованного Мессии назначил его главой общин 4 округов Сахавар, Шикарпура, Джакап-Абада и Годки. Его жена умерла в 1982 году. После ее смерти он прожил 31 год с большим терпением и мужеством. И в течение этого времени, в 1955 году, его сына, шейха Музафара Ахмада Шарма, убили, и он стал мучеником. И потом, в 1997 году, его старшего сына, уважаемого Мубарака Ахмада Шарма, сделали мучеником во время смуты, начатой против общины. И все это нисколько не поколебало его. Он всегда был очень благодарен Всевышнему Аллаху за его милости. И он был очень храбрым и бесстрашным человеком. Однажды, когда большая толпа противников Ахмадията напала на его фабрику, он поступил очень храбро. Он вышел один к толпе, чтобы остановить их, в то время как полиция просто стояла и смотрела. И он захватил того муллу, который возглавлял эту толпу. А все остальные разбежались. И полиция тоже была очень удивлена этим и спросила его: «Как ты смог прогнать целую толпу?» После этого они переселились в Исламабад. Он имел очень прочную связь с Ахмадийским халифатом. Он всегда совершал финансовые пожертвования, опережая других. И он регулярно платил взносы от имени своих предков. Он совершил большие финансовые пожертвования на строительство многих мечетей в Пакистане. Он был мусси, и он всегда платил свои взносы в начале года. Он оставил 5 дочерей и 5 сыновей. Одна его дочь, врач Лаика Фаузия Сахи, вместе со своим мужем, доктором Малик Мудасир Ахмад, то есть они оба врачи, посвятили своей жизни служению общине. Они служат общине в Нигерии. Один его внук, уважаемый Сухейль Мубарак Шарма, миссионер общины, служит в качестве главы молодежной организации общины Пакистана. Да возвысит Всевышний Аллах покойного степенями в раю и даст возможность его потомкам служить общине наилучшим образом и следовать по его стопам, и чтобы они всегда сохранили связь с общиной, будучи преданы ей. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر